прямо сейчас в нашей студии исполнительный директор компании Bouygues Travaux Publics Жан-Дени Арналь. Господин Арналь, здравствуйте. Bonjour, monsieur Arnal. Bonjour. Здравствуйте. Какие решения сегодня используются при строительстве АЭС, которые реализует ваша компания? Quelles solutions vous utilisez actuellement pour la construction des centrales nucléaires faites par votre société? Alors tout d'abord, je tiens à préciser que nous réalisons les deux centrales nucléaires qui sont réalisées actuellement en Europe avec le système de EPR, qui sont la centrale de Olkiluoto en Finlande pour Areva et la centrale de Flamanville pour EDF. Я хотел бы прежде всего уточнить, что в данный момент мы реализуем два проекта в Европе. Оба проекта связаны с введением в эксплуатацию реакторов ЕПР. Первый проект – это АЭС в Олкилуото, Финляндии. Его мы реализуем для компании Areva. И второй проект – это АЭС в городе Фламанвиль, Франция, для EDF. Alors il est clair que pendant 25 ans, il y a eu une interruption de construction des centrales nucléaires en Europe. Et nous avons réappris ce que c'était que le travail de construire une centrale nucléaire. Надо сказать также, что в Европе случился практически 25-летний перерыв со строительством атомных станций, и теперь нам пришлось заново учиться строить АЭС. Et grâce à notre très forte connaissance et expérience de management de grands chantiers, on est en train de réussir la construction de ces centrales nucléaires grâce à une méthodologie très importante et une optimisation des moyens très importante. Надо сказать, что теперь, благодаря накопленному нами опыту и умению управлять, мы близки к успешному завершению этих проектов. Какие основные требования, которые сегодня предъявляются к строительству? Это безопасность прежде всего. И что в этом направлении делается в вашей компании? Quelles sont les préconisations principales pour les constructions des centrales nucléaires? C'est la sécurité avant tout. Et qu'est-ce que quelles solutions votre société utilise dans ce domaine? Alors, moi je ne peux parler que de la sécurité du chantier au moment de la construction. Я могу говорить только о безопасности на этапе строительных работ. Nous ne sommes pas concepteurs. La conception des centrales nucléaires, il faut demander à Areva ou à EDF. Au niveau de la sécurité des chantiers, c'est grâce à la méthodologie de construction qui est étudiée dans notre bureau d'études qu'on arrive à limiter la sécurité en termes de sécurité sur le chantier pendant la construction. Дело в том, что я не являюсь проектировщиком. Безопасности на этапе проектирования лучше спросить у Аревы или EDF. Мы обеспечиваем безопасность на этапе строительства станций и обеспечиваем за счет хорошей работы наших технологов. У нас свое внутреннее технологическое подразделение, которое решает все вопросы безопасности на этапе строительства. Как контролируется ход строительства? Контролируется ли он заказчиком? Как осуществляется взаимодействие с компанией? Quel est le système de contrôle du chantier? Comment client contrôle l'achèvement des travaux? Quel est le principe de coordination avec votre client? Alors, principe de coordination, il y a un contrôle interne d'abord de l'entreprise très très important, et puis il y a le contrôle externe du client, donc qui est aussi extrêmement important. Nous sommes ISO 9001 et nous avons un contrôle spécifique déjà interne des fiches à remplir pour être sûr que les inserts, que les aciers sont bien positionnés, etc., avant tout bétonnage. Et c'est contrôlé parfois par le client d'une façon aléatoire. Дело в том, что у нас есть очень жесткая внутренняя система контроля. Помимо нее существует система внешнего контроля, требования которой также очень строгие. Плюс к тому мы сертифицированы по стандарту ISO 9001, и уже в рамках этого стандарта нам приходится заполнять массу контрольных документов. Нам нужно проверить буквально все, прежде чем начинать бетонные работы. И в дополнение ко всему этому существуют периодические проверки заказчиком без предупреждения. Насколько важен сам этап строительства при создании АЭС, какое значение этому уделяется и насколько поиск новых решений именно в самом строительстве сегодня актуален, если не говорить о проектировании? De la phase de construction
pour le site nucléaire, pour la centrale proprement dite, et quelles sont les solutions que vous utilisez pour mener à bien vos projets? La construction d'une centrale nucléaire en termes de génie civil est extrêmement importante, et bien sûr en termes de qualité. Il ne faut pas qu'il y ait de fissures, il ne faut pas qu'il y ait de défauts dans les bétons. Дело в том, что сам этап гражданского строительства для АЭС важен чрезвычайно, и в первую очередь с точки зрения качества. Не должно быть трещин, то есть бетонные работы должны быть выполнены идеально. Et donc il y a un contrôle qualité qui est extrêmement important, développé sur le chantier, à tous les stades de la construction. Соответственно, существует очень жесткая система контроля качества непосредственно на стройплощадке на всем протяжении строительства. Mais j'insisterai quand même aussi sur la méthodologie de construction qui est essentielle pour faire un bon chantier. Ça prend un peu de temps, c'est beaucoup de préparation de chantier, mais ça permet ensuite d'avoir un chantier efficace et qui marche correctement. И я хотел бы еще раз подчеркнуть важность технологов, то есть именно технология дает нам возможность хорошо строить. Это требует определенного времени на подготовку, но именно это залог успешного проведения и завершения строительства. Alors on utilise bien sûr tous les systèmes 3D, je dirais classiques. Et alors, on n'en est pas encore à parler de 4D, 5D, 6D, 7D, 8D, où on peut décliner à un infini, parce qu'on considère que tout ça, c'est le management de construction qui va permettre, c'est l'organisation du chantier qui fait qu'on rajoute des composants au classique 3D qu'on connaît. Дело в том, что мы, безусловно, используем классические модели 3D, но для нас пока что под вопросом переход на такие системы, как 4D, 5D, 6D, 7, 8D, я могу идти до бесконечности. То есть для нас это добавление определенных компонентов к классическим 3D-системам. И для нас это вопрос управления и организации строительства. Bien sûr, on utilise également le système de planning Primavera. Et bien entendu, si on commence à jumeler tout ça, le 3D plus Primavera, etc., donc on arrive à ce moment-là à des systèmes 5D, 6D, mais on considère que c'est, pour l'instant, on sépare un peu tout ça pour que les gens ne perdent pas la vision humaine du chantier. Дело в том, что мы, безусловно, используем приложение Primavera, и если наложить на него 3D представление, да, можно получить варианты, которые можно условно назвать 5D или 6D. Но мы на данном этапе хотим разделить это, чтобы просто-напросто оставить аспект человеческого измерения, чтобы люди понимали, чем они заняты. Alors, j'ai vu tout à l'heure une petite expérience au niveau engineering. Il y a des choses intéressantes. Нам только что показали по полевому инжинирингу очень интересный пример. Qui sont certainement exploités sur nos centrales nucléaires. Подобными решениями мы пользуемся. Mais je pense que nous avons, grâce à ces deux expériences de Flamanville et Olkiluoto, nous avons une fantastique expérience qui, je crois, est une des meilleures, bien sûr, en Europe, puisque c'est les deux seules qui ont été construites en Europe. Но я считаю, что благодаря тому, что мы участвуем в проектах во Фламанвилле и в Олкилуото, мы приобрели уникальный и очень глубокий опыт, подобного которому в Европе нет. Alors, il est évident que plus on va faire de centrales nucléaires, plus on va affiner au niveau d'ailleurs du design et des méthodologies et des organisations de chantier, plus ça va s'affiner et plus ça sera rapide et moins ça va coûter cher. Безусловно, чем больше атомных станций в мире строится, тем лучше осуществляется проектирование, тем более точно работают технологи, тем лучше осуществляется управление строительством. То есть чем дальше, тем совершеннее. И к чему может привести это развитие, как вы сказали, становится все совершеннее, что должно стать результатом? Или это сокращение сроков строительства, или это эффективность?
или все вместе? Как это будет развиваться? À votre avis, à quoi ça va aboutir, ce perfectionnement? Soit des délais sont plus petites, soit l'efficacité sera plus grande, ou bien il y aura d'autres résultats de ce développement. Ouais, je pense qu'effectivement, en termes de délai, on arrivera à faire plus rapide. En termes de coûts moins chers. En termes de développement futur, ça je ne sais pas, je ne suis pas assez calé en nucléaire pour savoir si tout ça pourra aussi se perfectionner au niveau du process. Ça je ne sais pas, je ne suis pas un spécialiste, il faut poser la question à des spécialistes. Что касается сроков, я уверен, что они сократятся. Также, скорее всего, это будет стоить дешевле. Ну, а что касается, собственно, развития, я недостаточно компетентен, чтобы разговаривать о результатах процесса. С этим вопросом надо обратиться к специалистам. Mais je donnerai juste un exemple, par exemple. Il suffit de... alors il y a deux bâtiments, je ne sais plus lesquels c'est, mais il suffit de les espacer un petit peu pour changer complètement l'organisation des chantiers et améliorer considérablement les rendements. Et ça, c'est en démarrant les constructions qu'on arrive d'abord à optimiser les expériences suivantes et les projets suivants. Et c'est pour ça qu'on dit à nos clients aujourd'hui qu'il est très intéressant de nous impliquer très en amont dans la conception du chantier et dans la méthodologie de construction. C'est-à-dire qu'on veut être un acteur depuis le début jusqu'à la fin de la construction. Après cette... Я просто приведу небольшой пример. Порой на стройке достаточно просто-напросто чуть дальше расположить два корпуса для того, чтобы повысить эффективность строительства. Поэтому для нас очень важен обмен опытом, то есть когда опыт предыдущего строительства мы можем использовать на следующем объекте. Именно поэтому мы сейчас говорим нашим заказчикам, что нас необходимо пустить в проект как можно раньше, еще в начальной стадии проектирования, для того, чтобы мы могли сопровождать цикл с начала и до конца. Сопровождение, опять же, цикла с начала и до конца, что оно в себя включает? Как может, например, строительная организация работать вместе с проектировщиком? Это какие-то консультации? Что это за совместная работа? Vous avez parlé de soi-disant encadrement du projet du concepteur par une entreprise de construction. Quelle forme est-ce que cela peut prendre? Ce sont des conseils, des meetings, quoi? Il y a beaucoup de coordination, beaucoup de communication. Sur trop de projets, en fait, il y a des séparations de pouvoir et d'influence. Le client, l'advisor du client, l'entreprise, un bureau de contrôle qui fait les méthodes, etc., etc. Nous, on a tendance à dire il faut réunir tout le monde. D'abord que tout le monde travaille au même endroit pour avoir une communication très rapide et pour pouvoir être sûr que les informations vont très vite. Ce sont des gros projets qui nécessitent que les informations soient transmises très rapidement à tous les acteurs de construction. Et c'est comme ça qu'on gagne du temps et qu'on évite de faire deux fois le même travail parfois. Quand on fait des plans, il y a une information, une décision qui a été prise, avant qu'elle redescende en bas de l'échelle, pendant ce temps-là, les gens ont continué à travailler et on a perdu du temps. Дело в том, что существуют совершенно разные формы взаимодействия и координации при строительстве. Обычно существует достаточно сложная система распределения полномочий, то есть существует заказчик, у заказчика существует консультант, кроме этого, собственно, подрядчик, который осуществляет работу, плюс технологи, которые занимаются своими вопросами. Наше предложение обычно состоит в следующем. Поскольку все эти люди и организации работают в одном и том же месте, нужно чаще встречаться и обсуждать все вопросы. Информация должна циркулировать быстро, поскольку речь идет о крупных проектах, которые, как правило, нужно возводить в сжатые сроки. Подобная быстрая циркуляция информации позволяет также избежать повторов. Дело в том, что пока, например, чертежи спускаются по служебной лестнице сверху вниз, низовое звено, полевое, продолжает работать по старым данным. Этот процесс необходимо ускорять. Et une des forces de l'entreprise, c'est d'avoir son bureau d'études complètement intégré. C'est-à-dire que ce n'est pas un institut comme ça se passe ici ou dans d'autres sociétés, mais le bureau d'engineering est complètement dans l'entreprise et fait partie de l'entreprise.
Еще Ça, c'est essentiel. одна из сильных сторон в подобной организации – это то, что конструкторское бюро должно быть целиком свое. Это не должен быть какой-то отдельный институт, как, например, в системе, принятой в России. Это должно быть свое подразделение, которое работает на компанию. Это основное. Господин Арналь, спасибо за беседу, что пришли к нам в студию. Bah, écoutez, merci. Et moi, je remercie encore une fois nos amis de Niep qui nous ont donné vraiment l'occasion de venir ici, nous exprimer et de pouvoir faire profiter notre expérience, pourquoi pas au marché russe ou au marché russe à l'international, puisque on est présent dans 80 pays dans le monde et avec un management très fort qui arrive à travailler aussi bien en Afrique du Sud qu'à Miami, qu'en Jamaïque, qu'en Corée, qu'en Finlande, donc qu'à Tchernobyl. Donc voilà, donc on est à la disposition de Niep pour amener notre pierre à l'édifice. И я хотел бы воспользоваться случаем, чтобы поблагодарить компанию НИАЭП, которая пригласила нас на это прекрасное мероприятие. И хочется надеяться, что наш опыт окажется востребован, поскольку компания Bouygues Travaux Publics работает в 80 странах. Мы накопили огромный опыт работы, например, в Южной Африке, в Майами, в Корее, мы работаем в Финляндии и даже в Чернобыле. И со своей стороны, и на российском рынке нам хотелось бы положить свой камень в стену. Спасибо большое. Спасибо. Я напомню, что у нас в студии был Жан-Дени Арналь, исполнительный директор компании Bouygues Travaux Publics.